Приветствую зрители канала. Записать это видео я решил по одной причине. Звонит ко мне один человечек и говорит: срочно надо делать работу, а кулер что-то там рычит, тарабанит, боюсь включать, не знаю, что делать. Времени у меня не было, и я ему просто на ходу посоветовал, что сделать. И теперь он после этого все сам сделал, перезвонил мне, очень доволен, поблагодарил. Я решил снять для вас, возможно, кому-то это тоже пригодится. Справится даже девочка. Сегодня у нас есть такой системничек. И проблемка его заключается вот в чем. Мы его включаем. И так работает вентилятор. Сейчас покажу вам быстрый способ это все исправить. Для тех, кто ни разу не пробовал, и у кого такая проблема возникла, и думает, что это все уже кранты и безвозвратно. Будем реанимировать. Снимаем боковую крышку, откручиваем вот здесь болтик, и вот снизу болтик. Снимаем блок питания. 4 болта. Самореза, вернее, сзади. 1, 2, 3, 4. Блок питания открутили. Отсоединяем шлейфы. Основной материнки. Вот он. А питание 12 вольт на материнку. Жесткий диск. Блок питания достали. Откручиваем 4 винтика, которые держат крышку. Снимаем крышку. При надобности берем пылесос и вытаскиваем отсюда пыль. Аккуратно, щеточкой. Итак, я взял несколько блоков питания, плюс взял отдельно вентилятор. Покажу вам и расскажу, на что надо обратить внимание. Итак, показываю на отдельном вентиляторе, как устроен вентилятор. Со стороны наклейки, со стороны, откуда входят провода к катушкам, снимаем наклеечку и видим там такую картину. Вот здесь втулочка и колечко такое обжимное. Наша задача, если вентилятор еще хоть как-то крутится, но рычит, как в нашем случае, наша задача просто взять шприц с иголочкой, в которой перед этим набрать масло, и аккуратненько, буквально 2 капли масла, там хватит. Потом просто берем и крутим вентилятор несколько раз, чтобы масло разошлось туда, внутрь пошло. Желательно оставить так на несколько минут, чтобы масло ушло на втулку. Поняли суть, да? Что делаем? Вот я взял несколько блоков, чтобы показать вам устройство разных вариантов. Один вариант с центральным отверстием вот
Второй вариант 4 отверстия. Третий вариант 4. Четвертый вариант вообще с сеткой. Что мы делаем? Аккуратно шприцом прокалываем отверстие. Упираемся и прижимаем шприц. Считаем до 10. Шприц вынимаем и смотрим, есть ли там капля. Если капля увеличивается, значит гарантия, что масло нам попало туда. Вентилятор немножко крутим. Такой же вариант с этим блоком. Только тут надо со стороны проткнули, придавили шприц, и оно ушло. Вариант с этим блоком. Проткнули, придавили, немножко подождали, подняли, смотрим, капля есть, увеличивается. Значит, масло пошло туда, куда нам надо. После проделанной процедуры собираем блок питания в обратном порядке. Устанавливаем блок питания в корпус. И собираем. Не забываем подключить на место все разъемы, которые мы перед этим сняли. Внимательно, не спеша, все подключаем назад. Для того, чтобы провода по корпусу не болтались, я обычно делаю вот так. Беру оставшийся провод, который остался, шлейф. И аккуратненько этим шлейфом вот так обматываю вокруг основного шлейфа, собирая при этом все провода в кучу. В итоге ничего не болтается. Все прикручено, все, ничего не болтается. Подключаем шнур, включаем блок питания. Нажимаем кнопку питания и слушаем. Все работает очень классно и тихо. И так до следующего раза. Еще момент. Если у вас вообще нету времени,
можно просто выключить компьютер. Так же само шприцом, прямо не разбирая блок питания. Туда его раз. Налить масло. Конечно, желательно перевернуть кверху вентилятором системник и немного подождать. Вот и все. Аппарат сложен. Все работает отлично. Всем удачи.